Со мной утра не расставался дождь. О, отвяжись, я говорила грубо. Он отступал, но преданно и грустно. Вновь шел за мной, как маленькая дочь. Дождь, как крыло, прирос к моей спине. Его укорила я, стыдись, негодник. К тебе в слезах взывает огородник. Иди к цветам, что ты нашел во мне. Меж тем вокруг стоял суровый зной. Дождь был со мной, забыв про все на свете. Вокруг меня приплясывали дети, как около машины поливной. Я с хитростью в душе вошла в кафе и спряталась за стол, укрывшись нишей. Дождь под окном пристроился, как нищий, и сквозь стекло желал пройти ко мне. Я вышла, и была моя щека наказана пощечиною влаги, но тут же дождь в печали и отваги омыл мне губы запахом щенка. Я думаю, что вид мой стал смешон, сырым платком я шею обвязала. Дождь на моем плече, как обезьяна, сидел, и огород этим был смущен, обрадованный слабостью моей. Дождь детским пальцем щекотал мне ухо, сгущалась засуха, все было сухо, и только я промокла до костей.